Здравствуйте, подписчики. Вот решили снять со старого мотора поддон, заглянуть, что там произошло. Снимаем. И вот что мы видим. Ничего себе, что это? Кусок шатуна. Так это размолотило все. Шатун полностью, да? Да. Лежит так немножко. Сейчас, секунду. Ну, это же другой уже. А ладно, не надо. Дернул. Вот сейчас разобрал Геннадий. Из поддона достал небольшую детальку, которая в нашем отремонтированном двигателе отсутствовала почему-то. Непонятно почему. Ничего не понятно вообще. Мне тут получалось как-то. Ну как-то получилось. Где-то ее нет. Пошло новости. Падает. Продолжает падать. Справа, видишь, там кусочек какой-то лежит. То есть слева, смотри, ну в этом поддоне. Видишь? Вот возьми правую руку влево поведи. Вот видишь, вот это? ну что это? Это такой же кусочек. Еще какой-то кусочек, да? Так. Что? О, А он раскрутился один. ага. А из-за чего? А это все происходит из-за насосов. Марный лес какой. Размолотил. Открутился. Да, Руками откручу. полностью. Из-за насосов это может быть? Провернули вкладыш.